Друзья, всем привет! Добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня я буду снова работать с эпоксидной смолой, точнее даже сказать экспериментировать, потому что в этом видео будет два эксперимента с разными материалами, разными техниками очередностями нанесения, и видео обещает быть интересным и полезным и тем, кто только начинает работать с эпоксидной смолой, что-то делать с ней, и тем, кто уже давно работает, тоже будет, наверное, познавательно. Поводом для того, чтобы я снова вернулась к эпоксидной смоле, стало то, что ко мне пришли вот такие вот формы для костеров, для подстаканников, молды они называются. А эти силиконовые молды облегчают значительно создание вот этих подстаканников, они уже получаются ровные, их не нужно так много спиливать, они получаются идеально блестящие, красивые. Я уже раньше имела опыт создания костеров, вот в этом видео я абсолютно с нуля делала все, и форму заготавливала, вот эту вот форму заготавливала, точнее не силиконовую, а вот самодельную из того, что можно купить в строительном магазине. Если вам интересно и у вас нет такой вот формы, то посмотрите обязательно, и вы также можете сделать это самостоятельно. В общем, видео обещает быть интересным, познавательным и просто залипательным. Приятного просмотра! Первый эксперимент. При создании костеров в такой вот ограниченной форме, в молде, эпоксидная смола обладает свойством стягиваться к середине, то есть краски так или иначе начинают перемешиваться между собой. Я хочу сделать комплект из 4 костеров. Серединка у меня точно будет прозрачная, с золотой поталью. А белую и золотую перламутровую краску я буду наносить в разной очередности на 2 костерах 2-м уровнем, а на 2 костерах 3-м уровнем. И вот посмотрим, как это стягивание эпоксидной смолы в центр повлияет на вид костера. Немаловажный этап в работе с эпоксидной смолой – это прогревание вашей работы грелкой, горелкой, чтобы избавиться от пузырьков, которые возникли при замешивании смолы с отвердителем. На этом с этими 4 костерами у меня все. Они готовы к высыханию. И самая интересная магия – это стягивание смолы к центру костера и перемешивание красок при этом. Так что нам остается только ждать и следить за результатом. Второй эксперимент – это эксперимент скорее личного характера для меня, потому что я впервые пробую технику Petri Art на алкогольных чернилах. И задумка у меня сегодня сделать так называемую картину, воссоздать «Звездная ночь» Ван Гога. Помимо красок белой, синей и фисташковой, здесь я буду использовать всплывающую поталь. Ну, а вот и первые интересные результаты. Как вы могли заметить, я добавляла на 2 костерах белую краску в середину, центральным уровнем, а сейчас белая краска на всех 4 костерах является таким завершающим по краям уровнем. Довольно необычно получилось. За счет чего? За счет, может быть, более повышенной текучести золотой краски. Получилось так, что она стянулась ближе к центру, потеснила белую краску. Ну, я не совсем понимаю. Интересный результат. Время доставать наши костеры и смотреть на них во всей красе. Первый костер, выполненный в технике Petri. Ну, снизу, конечно, есть еще вопросы, но в целом техника Petri прослеживается. А сверху картина Ван Гога «Звездная ночь» просто во всей красе. Великолепно. Я просто в восторге. Класс. Далее наши экспериментальные костеры в технике Resin Art. Все-таки видно, что они немножко отличаются, 2 эти очередности по внешнему виду, но схожи.
Как мы видим, золотая перламутровая краска полностью опустилась на дно. Вот видно даже сбоку, на разрезе, так скажем. И белая краска на всех костерах уплыла в стороны, к краям. Центр все-таки остался прозрачный, красивый, с поталью. Поталь просто великолепно, как будто бы плавает внутри этой прозрачности. Выглядит просто божественно. Угловые основания костеров получились немножко острые, и если неаккуратно как-то взять их рукой, то можно, случайно порезаться. Поэтому лучше отшлифовать и смягчить эти острые основания, чтобы вот не было никакого происшествия. Ну и финальный этап украшения одного из костеров, голубого, в технике Petri Art, с золотой каемочкой, а точнее жидкой поталью золотого цвета.